дорогие харьковчане, нам очень повезло. Наш город красивый, любимый нами. Он мирный. Поэтому давайте будем, давайте будем с одной стороны бдительны и смотреть, чтобы те наши знакомые или даже незнакомые люди, которые готовятся совершать теракты или собираются распространять какую-то литературу, связанную с так называемой новороссией, не испортили жизнь наших детей и внуков, не испортили нашу, нашу жизнь. Поэтому э, с одной стороны бдительность с другой стороны добрые отношение друг к другу, чем лучше мы будем друг к другу относиться, тем вероятнее, что у нас будет мир. Я русскоязычный житель Харькова, такая же, как большинство харьковчан. Поэтому прекрасно знаю, что из-за моего русского, или почти русского, потому что мы все говорим специфически, по-харьковски, у меня никогда не было проблем ни в Харькове, ни в Киеве, ни во Львове, ни в Закарпатье. Давайте понимать то, что мы, говорящие по-русски, являемся гражданами Украины. И по отношению к нашей стране сейчас идет массированная агрессия. Потому что так называемый русский мир и так называемая Новоруссия ⁇ это всего лишь удовлетворение чьих-то болезненных амбиций.